Смотрите, цього ж же ще еще была очень интересная Президент Российской Федерации Владимир Путин дал чергу пресс-конференцию. Таку... Самую короткую, так, кстати, да. за всю историю всех пресс-конференций. Это была самая короткая. Ну, в любом случае, до Чавеса он все равно не дотянул. Как бы там не было. До Угачавеса. До, до не, ну до Уга некоторые за всю карьеру своего президентства не смогут дотянуть. Сколько там було? 72 часа, по-будь? Ну, найдовше десь так, десь близько 72 годин. Ну, то троє, не трохи так смотрети одного і того ж чоловіка в телевізорі. Ну, Венесуела дивилися? Я не часу. думаю, що навіть Венесуела <как> це пережила. Ну, все ж таки повернемося до Владимира Путіна. Які основ, основні меседжі, на яких би ви загострили увагу? Я больше на деталях. Месседжи, месседжи были одни и те же ничего интересного. Там больше были интересные детали. Первая деталь очень интересная, что впервые не было вот всех этих дедушек, бабушек с каких-то региональных, районных газет, которые говорили, что у нас в принципе нету к вам вопросов, мы вас любим. Россия вперед. Вот этот сегмент весь убрали дали в основном слово всем матерым таким журналистам, да, которые известны. Даже дали слово Ксении Собчак и Роману Цымбалюку нашему. Это такой, это игра на Запад, да, что вот посмотрите, какой я демократичный, я даже отвечаю на вопросы неудобные. Вот. Не было заготовленных вопросов, и, наверное, самое впечатляющее из всего этого было, что журналист, по-моему, Первого канала, когда спросил, а может быть это все расплата за Крым? То есть это такое, это начало такого, пока еще очень-очень тихого ропота среди сторонников, что даже они начинают понимать, что это расплата за то, что он вытворял. Понятно, что сейчас пока еще, то есть там быстрых эффектов ждать от этого не надо, но это уже начало. Это было первое, и было видно, что ему некомфортно. Поэтому он ее так быстро закончил. Ему было очень некомфортно на этой пресс-конференции. Вот, наверное, это было важнее всего. Вот эта деталь. А вот на инцидент, ну, не инцидент а ситуация с вятским квасом. Ну да, это непри, неприятная ситуация. Объясню, почему, потому что потом выяснилось, что этот журналист дважды перенесший инсульт, он просто больной человек. Но понимаете? Путин не посчитал, хотя я думаю, что информацию ему дали быстро на пресс-конференции, но он не посчитал нужным не там извиниться, не после извиниться. Ну, ну, вот такой он человек, ничего с него не сделаешь. Ну, а если говорить более про эти такие либеральные сходности, да, и про то, что дали слово, например, Ксении Собчак, которая задала дуже два очень дуже интересных вопроса. Жестких. И жестких. Как вы оцениваете СМС-запитание? Как вы оцениваете ответы? Ну, в сути, вопросы абсолютно адекватные, имеющие, которые представляют из себя реальность. То есть там, условно, тоже, да, там, патриоты и бандерлоги, это же не Ксения Собчак придумала, это все риторика Путина. Вот. Или там то, что происходит на Северном Кавказе, тоже не выдумка Ксении. А... Но ответы, ответы... Но он попытался еще раз говорю, сыграть демократичного ну, лидера. Видите, он же не был жестким. Когда он сказал, что да, дам есть, он, он сейчас ехал на Киплинга. Он, он сейчас, смотрите, он сейчас не будет а, делать жестких заявлений. У него реально проблемы. У него проблемы со всем миром начались. Сейчас ему максимально надо показать, что я такой демократичный, хороший. Ему надо рассказать, что у России какой-то особенный свой путь развития. Только снимите санкции. Понимаете, что он сейчас играет в игру, что уберите санкции от меня. Хоть они и рассказывают, хорохорятся для своего телезрителя, что санкции это хорошо, и мы победим, я думаю, внутри они ситуацию понимают прекрасно. То есть у них там у самих проблем с жизнью не будет. И икра, как была черная, такой же будет в Кремле, но вот население может начать бунтовать, а в России голодные бунты это страшная вещь. Я думаю, что как житель Петербурга Владимир Владимирович прекрасно знает историю 17 года.